Всем доброго ранку. Футбол трохи. Сегодня будет Лига Чемпионов. Предварительный тур. Дожились мы уже даже не играем в предварительном туре. Просто ганьба. Прокомментирую АПЛ, УПЛ, в Лигу. Новостей не будет. Вчера послушал чуть цыганы, но это самый большой лизоблюд. Он когда на, на плюсах в основном же обитал. Он вечно вылизывал очко Коломойскому на Динамаки, Лацко. Раньше это пил за Шахтер. Все они под этими фавбетами. И они же там регулируемые типы. Лил понос на Кудривку. Ну пойди возьми 6 чей в УПЛ этой даже С таким бюджетом, как у Кудривки. Это герои. Ну он там вывел на них <coughs> ведро помоев. Так, Заря Кривбас. Ну, матч был... Вчера Заря, как ни странно, играл очень хорошо. В нападении очень старались Будковский, Филипп, ему 800 лет. Я думаю, уже он не играл, негодяй играл в России, когда была у нас уже война. Соленко старался, Слесарь. Мичин и Ваку. крайне атакующий был состав. Кривбас очень красиво, органично начал были забиты такие толковые голы за Деракой на 9 минуте и Гонсалесом именно с комбинацией. Центральные инсайды хорошо открывали зону, забегал нападающий и забивал. Но потом хочется отметить, что у Кривбаса нет опорной зоны, шестых номеров вообще нет. И бокс боксов И линия защиты просто мертвая, никакая. Поэтому... Ну, Ротар, кстати, там неплохой. Кемкин. Такой бородатый, красивый парень. Не гомоксуалист, просто говорю, что хороший, симпатичный хопис. Казак. казача. У Зари потом была тона моментов. У Заря по большому счету должна была выиграть 5-3. Но проиграли 2-3. Нелогичная победа Кривбаса. При том, что у них есть 6 очей, но у них отвратительная опорная зона и отвратительная защита. Мне заря вчера понравилось АПЛ. Вчера играл Лидс Юнайтед против нашего Горя Миколенко. Тоже то ли игрок, то ли левый защитник просто. Это Лидс возвратились. Они то выходят, то заходят в премьер-лигу. Гарнер играл вместо Лин Миколенко. Лис играл сильней. Понравились нападения и Нюнто, и Перу, и Джеймс. Очень мощно выглядели. Команда с перспективой. Думаю, они в этом году не вылетят. Забили они с пенальти. Пенальти такой левоватый был. Ну, поставил. Там рука была больше прижата. Да, он изменял полет мяча, но я бы такой не поставил. В общем, Лис выиграл заслуженно. Так, таблица после ну, после первого тура, что тут, нифига. Не буду даже озвучивать ее. Эльчи сыграла с Реалом Бедисом по одному. Сегодня будет играть Реал Мадрид и Сосуна, я думаю, Реал Мадрид вынесет, а Сосуну 3-0. А Сосуна не левая команда, но им не по, не по зубам сейчас. Так, хочется отметить про сервес, которым будет играть Шахтер последние два сезона Сервет в стабильной Серве в тройке. В позапрошлом году они на одну очку отстали от второго места. А в этом году на лишь на очку. Базель, например, у них это всегда такой куб либо Гроссхоперс, которые довольно-таки Янгбойс еще. Янгбойс, которые довольно-таки бодро играют в Лиге Чемпионов в отборах. Но они такие кубы на продажу. Двух-трех черненьких перепродать. Я сервит осмотрел два матча с Утрехтом. Конечно, команда слабоватая, хоть она и постоянно сейчас в призах в Швейцарии. Очень слабая опорная зона и защита. И Утрехт их вскрывал, как консервную банку ножом. Поэтому, если Шахтер не пройдет этот сервис, то Шахтеру надо прекращать быть футбольным клубом. Пусть будет гандбольным. Так... Лига Европы будет еще не скоро. Ага, Лига Европы будет 21.08. Но я прокомментирую их уже завтра. Я сегодня прокомментирую Лигу чемпионов. Так, Лига чемпионов. Сверна Пафос. Будет рубка, может победить минимально. Сверна звезда там 2-1. Пафос уже получил, ну, впитал вкус побед, он заднюю не включит. <coughs> Рейнджерс Брюге. Я думаю, ближе ничья будет, может, минимальная победа Рейнджерса 2-1. Ференс -Вараш Карабах, будет тяжелая борьба. Обе команды одинаковые, минимальная победа Ференс 2-1 или 1-0. Селтик Кайрат, Я думаю, сегодня будет тяжелая игра, но Сатик победит 2-0. Базель, Копенгаген. Э, ну, Базель это сейчас лидер Швейцарии. Сервис на втором месте был. Ну, Серви слабовато играет, слабовато. Хоть они и в призах постоянно. Но будет равная игра. Я думаю, ближе будет ничья в первом матче. Копенгаген в этом году в порядке. Буддыглин штурм. Я надеюсь на победу до да, 3-1. И, и, и это будет завтра еще. И, и, сегодня и завтра. И ФНР Бахче, Бенфика. Это центральный матч этого тура квалификации. Ой, сложно сказать. Бенфика сильная, добротная команда. Понятно, будет еще где-то равный там. Ну, мне, я надеюсь, что ФНР победит 2-0 у себя дома в Стамбуле. А там будем дальше видеть. Ну, а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Верим в лучшее.